Всем море привет. Всем море привет. Сегодня играем в 99 дней проиграют. Погнали. Мы с нубами играем. Бедные люди, а вдруг они не нубы? Стой. Все убрал. И вот скриншот тоже. Жена вообще только заходит. Все зашло. Я крафчу карту. Сразу же. Димас, покажи меня, да я поздороваюсь. О, Здорово всем. Хулим. А чё у меня 2? Я же 3 собрал. Тут чел с картиной вместо башки. Это нормально? Я с ними что-то боюсь играть, они какие-то страшные. До 100 давайте, топите. Стой, скотина, заяц, стой. Заяц не скотина. Ты пошутил, надеюсь. Нет. Ладно, осуждаю. Красавчики, я вас обожаю. Скажи клей. А, нам же морковка не нужна. Они принесут, они будут жрать сундук. Там площадка, я вижу кольцо баскетбольное. Дерево пусть валяется, мне не надо. Я за сундуком. Тут даже площадка недалеко, прикинь. А чё тут только сундук? А где болты? Где всякая эта хрень? Чел! Не мешайся! Да Андрей! Отойди, пожалуйста, а то я так же делать буду. Вот так же. Все, я дошел. Все, я дошел. Окей. Да Дима, я сейчас этот топор в жопу засуну. Тварь! Ты дурак! Тупой! Хорошим шоу. А что это за семена, кстати? Это светлячки. Кто посадили? Кто посадили? Хотя бы могли написать. Туда не идти, там стоят волков. А давай я с ними разберу. Копье дашь мне? Ну, там их 4. Ну, иди. Фиг, где? Ка- Уголь. Скажи писька. О, что нашел? Помнишь? Вон, красные. Тут сюда с копьями надо. Я на карте сохранилась, посмотри. Сейчас, подожди. Так, смотри. Сохранилась на карте? Это Должно. место. А что у тебя? Есть Нет. клетка? А где я хожу? Видно, как я хожу? Да. Я около клетки с ними. Ну-ка, одного подубаси, убегай. Я не убегу. Серьезно? Да. Бегу! Видишь? Нет. Я ему пол хп. Нет, нету. Я его прогнал, прикинь. Ну, я запомнил, в какой стороне это. И пойдем их дубасить. Копьями. Потом. А люди у нас дебилы в теме. Что я принес? Да отдай ты мой болт. Это мой болт, я его принес. Готовы? Моя ягода. Они всю еду сожрали. Бешеные. Как с голодного края. Дай мне лапку. А то я из тебя... А то я из него, знаешь, что сделаю? Блюдо для волков. Ням-ням-ням. Зачем мы с ними пошли? Чел, Какой да, даун? он в желтом. Я побежал А к зачем волкам. он компас? Бежим к волкам. А зачем компас он сделал? Там волк. Вон, забирает. Смотри, сколько дерева. Информация.
Светлячки выросли. Ты все собрал? Откуда у вас этот мешок? Вы мне ничего не хотите сказать? Там волк на могиле чей-то. Меня волк насилует. Хотел. Лесенка! Лесенка! Дом на дереве, значит, и тут волк. Помогай! Помогай! Тут маленький волк. А, большой мне показалось. Валим, валим, валим. Фига тут Я волков. залез. Просто я их не убил. Андрей! Я их не убил. Я просто проскочи. Как и я проскочил. А ты как туда залез? Через тот сход. Нет, не через этот. Они вот снизу же или где? Стой, смотрим. О, есть сундук. Я их боюсь. Они целуются, у них свадьба. Ты все собрал? Железо на, бери. Шкаф, в нем ни хера нету. Да я первый такой. Да Иди ты- нафиг. О! Я его не буду спасать. Пошел нафиг. Это это желтоволосый. У меня А это. у меня кожура. У меня топор. А у меня кожура. Надо топорик. Давай я тебе кожуру, а ты мне топор. Не. Кожуру, Ты ну. мне пистолет дашь, окей? Окей. А кожуру я себе заберу тогда. Раз тебе не надо. Все. Ты меня превратил в богача. Я упал прям на камень. Готов? Сейчас имба будет. За тобой стая целая. Я, короче, бью его. У меня топор имбовый. Дима, его- у меня мало хп. А, так зачем их сюда ты их привел? Дурачок, тиммейт. Тиммейт, забирай еду. Я тебя убью, ты их за меня привел. Они теперь за мной будут бежать. Там, ты в курсе, что там за патроны для дробовика и еще еда волчья. Мне пофиг, скоро будет ночь. Можно я из тебя пингвина сделаю? Но если ты хочешь, чтобы я сдох. Пингвином будешь Пошли лучше. ночь. Там дом. Там дом. А мы в нем не были. На точку С надо идти, чтобы дом был. На точку С. Клетка есть. Это я туда ходил. Это я туда ходил. На патроны для дробаша. И газолинчик. Я сейчас газолином затоплю. Как же он вообще не дал? Могу углем. А вот ты в курсе, что И уголь вообще не дал. А чё у тебя Чё у тебя черный? А, все, 60. Все дали. 61. Мне не интересно. На точку С. Чел! Уже 4-й. Он клоун. Этого вообще из тубасили. Хотя бы -1. Согл. Угу. Он, кстати, вышел. Чел кого-то уничтожил. Откуда у него мешок? Да пусть мне даст. Помогите. Сос. Это он рус, что ли? Да он даун. Фига себе.
Yeah.